Мучает сухой кашель при приеме пиридоприла или энолаприла. Что же с этим делать? Энолаприл, пиридоприл, лизинаприл и другие прилы способны вызывать сухой кашель. Это связано с механизмом их действия, в частности, блокирование ангиотензин превращающего фермента. Это приводит к увеличению количества брадикинина, что и вызывает кашель. Что же делать? Если кашель сильно мешает повседневной жизни, то можно заменить препарат на другой из группы сортанов, например, телмисортан. Если кашель редкий, то это не является основанием для отказа от этих препаратов в пользу других. Выбирается тактика наблюдения. А у вас случался кашель на фоне прилов? Пишите в комментариях.